Вот такие фрагменты быта на охоте на глухаря с ночевкой. Здесь вот наши рюкзаки, потому что тащились мы далеко. Туристические рюкзаки с разгрузкой. Очень удобно. Тут лежанки, то есть настил на поперечных таких бревнышках, отпиленных на двух, а потом жерди продольные, и на них уже еловый лапник, и вот там вот у изголовья будет рюкзак вместо подушки. Скорее не экраны, которые тепло отражают, а экраны для того, чтобы ветер не поддувал. Скорее вот они вот такую у нас роль играют. Здесь вот такой вот небольшой пулик из сухих таких веток сделан, чтобы вот там ночью вставать можно было без сапог и, допустим, там бревно сдвинуть или еще что-нибудь, чтобы была возможность встать. Это вот Серегина лежанка. Он еще туристический коврик брал, я не стал брать. В этот раз будет надья из 3 бревен. Почему из 3? Потому что в данном случае у нас с собой лучковая пила. И лучковой пилой бревна вот такого диаметра, сейчас не знаю, покажу. Вот моя рука. Очень легко напилить. Настолько легко, с хорошим полотном, что мы их переносить метров с 50 устали больше, чем их пилить. Пила, конечно, вещь вообще идеальная. И вот так вот на нашем старом месте мы ее и поставили, в общем. Здесь вот 2 бревна. Между ними сухие ветки, бересто там в 5-6 точках. И продольные такие ветки для того, чтобы дать ей разгореться, а потом опустить второе, это вот верхнее бревно. Вот так вот это дело выглядит. И вот здесь вот лучковая пила с хорошим полотном неродным. Пилить ей вообще одно удовольствие получается. В запас еще отпилили еще 3 бревна, потому что вот такая вот надья из 3 бревен, она прогорает не то чтобы быстро, но гораздо быстрее, чем надья из 2 бревен, но зато она дает больше такой жар. И вот, допустим, где-то вот примерно в половине нашего срока ночевки они уже начинают прогорать. Я встаю и кладу просто одно бревно в прогоревшее, и опять ложимся спать. И потом в течение ночи можно положить еще одну. Нам вставать где-то часа 2-3, скорее всего 2:30. Ну там посмотрим, этого должно хватить. Если бы мы ставили надью из 2 бревен, то нужны были бревна потолще, и нам лучковой пилой уже не было бы возможности их спилить. А с топором это очень тяжело делать, и устаешь. Лучковая пила отлично помогает. Нашоркали буквально минут 15 мы затратили, не больше, чтобы заготовить эти бревна. Отличная вообще вещь лучковая пила. И вот ночевка сразу как бы превращается не в испытание, а можно сказать в туристический поход. Здесь вот я сделал костер, так сказать, бытовой, в форме звезды. То есть чисто чтобы себя обозначить, тут еду разогреть или еще что-то. То есть сейчас он нам пока не нужен, он просто горит себе потихоньку и горит. И вот эти вот отгоревшие жерди можно просто будет сдвигать или перегоревшие напополам. И вот этого костра нам хватит до самой ночевки. А пока нам большой огонь не нужен, вот этот костерок отлично тут нас обозначает. В случае чего можно еду погреть и все остальное. Чем хорош вот этот рюкзак, то что он отлично распределяет нагрузку. У него большой пояс, мягкий, удобный, большие лямки. На самом деле отличная вещь. Единственный минус: на плече вот эти удобные толстые лямки мешают стрелять нормально. Не знаю, сегодня, конечно, приноровился, а я не делал застежку грудную. Сейчас покажу, если она тут у меня болтается. Вот она. Не одевал грудную застежку, и она чуть-чуть отползала от плеча. И я имел возможность вот сюда вставить приклад и нормально как бы отстреляться. Сам по себе вот этот защитный экран склеен из 2 мешков для мусора больших. Они тонкие, но уже года 2 я их использую. А вот к этим палочкам просто привязываю скотчем. Вот здесь вот между собой эти пакеты склеены просто изолентой.
а внизу, чтобы холодный воздух не поддувал, просто лежит жерть вот такая вот спилена или сломана. И воздух уже холодный так не поддувает. Как всегда, березовый сок набирается уже тоже, наверное, 3-й год подряд. Допустим, попилишь, потаскаешь бревна на костер и выпьешь вкусного березового сока. Кстати, с этой березы он сладкий. Даже, по-моему, слаще, чем прошлый год. Набирается только не очень быстро, но тем не менее, я думаю, часа через 1,5 еще можно будет попить. Вот здесь вот уже обжитое нами место. Что-то есть вообще не хочется, не знаю, так-то набрал еду, а есть вообще не хочу. По одежде у меня этот просто рабочая форма такая вот, теплые штаны. Взял еще один запасной свитер, думаю, будет нормально ночевать. Каша вот как на газовой плите разогревается. Потом просто рукой в перчатке ее снимаешь и все. Главное, когда ходишь, не зацепиться за какую-нибудь эту жертву, чтобы каша не опрокинулась в костер. Мы пришли с подслуха, слышали несколько глухарей, которые на другой стороне болота летали. Это интересно, что сейчас с нашим костром. Вот эта звезда, которую мы пододвигали, прогорела в середине. И сейчас мы ее подсдвинем и заново подожгем, а потом будем надью поджигать. О, это березовый сок. Сейчас я его чуть-чуть подогрею на костре, буквально, чтобы он был не ледяной, а просто прохладный, и будет самое то. Вот у меня лежанка уже готова для сна. Здесь под спиной футболки всякие, этот пупырчатая пленка, в которую пилу заворачивал, и рюкзак в гермомешке на случай, если уголек упадет, чтобы сам рюкзак не прожгло. И вот там тот наш костерок бытовой. Все, сейчас затопляем надью, времени около 9 часов. Сейчас зажгем, будем потихоньку ложиться спать. Сейчас будет светло, тепло сразу. Тут уже бересто заготовлено растопка. Уже бересто заготовлено в 5 точках. Сейчас мы его добавим, просто горящее. Все загорит адским пламенем. Ну все, вот уже распорки убрали. Там еще растопка выгорает, остатки. Ну и все, собственно, сейчас времени ровно 9 часов. Там как встану класть еще одно бревно, когда прогорит. Посмотрю, сколько будет времени. Вон тот костер тоже полыхает. О, это березовый сок, оставленный на ночь. Ну, там не так уж и много, на дне он лед. И вон он замерз. Сосулька такая прям на маленьком топорике. Ну и что, сейчас мы ее отколупаем и тоже туда растопим на костре. Ну, вот сейчас времени 6 часов утра. Поохотились на глухаря тут от нади, вот что осталось. А получается, все наши бревна сгорели как раз до 3 часов до нашего выхода на охоту. Вот это из еды рогалик, шоколадка и растопленный березовый сок. Вот сейчас поедим, будем собираться. Вот уже почти собрали рюкзаки. Хочу показать одну штуку интересную. Вон там вот метрах в 40 на ветках висит спасательное одеяло. Вон оно, как фольга. Его очень хорошо видно. Наше место для ночевки
достаточно далеко от болота, от самого, на вершине такого небольшого холмика. Вот, и когда идешь за водой туда, в болото, когда обратно возвращаешься, бывает сложно его найти, мы уже с этим сталкивались. И поэтому я вот вешаю это спасательное одеяло, когда поднимаешься с болота вверх, то его очень хорошо видно даже без фонаря, а с фонарем тем более. Фонарь отражает свет от этой фольги, и место легко найти, сейчас покажу. Вот так вот оно выглядит. Очень хорошо видно с самого края болота. Вот на скотче края я привязал. Сейчас я его отвяжу и заберу с собой. А наша стоянка получается вот. Вон там дым идет. Вон там дым идет, Серега стоит. И терева, кстати, затаковали, слышно хорошо сейчас. А болото вон там находится. И вот когда поднимаешься оттуда, спасательное одеяло хорошо видно, даже без фонаря в потемках, а с фонарем так тем более. Все, собираемся в обратный путь. Путь нелегкий, без всяких дорог.